Я тут резвился. Вчера, да, вчера ты тут резвился. А сегодня мы просто это используем как подземный переход, чтобы туда перейти. К нашему отелю. Сразу бар. Ну а куда? Потому что больше некуда идти. А вон, ребята идут сюда отдохнуть. А мы нет, мы мимо. Я наслажусь более теплыми деньками. Сейчас надо как-то согреваться. Мне надо сидеть в зоне Wi-Fi. У меня видео грузится. Чтобы вечером открыть. У нас есть возможность еще раз пообедать. До конца обеда осталось 13 минут. 13 минут. Так что все возможно. Все возможно. Кофе, чай. В принципе, я сыта. И Артемка тоже сыт. Но, может быть, чаю с чем-то сладеньким. А может быть и нет. Ну, не то, чтобы я начну жалеть, когда вернусь домой. Все же, наверное, я вздохну с облегчением, что такого выбора нет и есть-то нечего, собственно говоря. Ну, выбор потрясающий, кухня вкусная. Повара бы расцеловать в обе щеки. Стейки рыбные. Ну, давай возьмем еще рыбу. Да, я рыбку обнем кусочек. Да, я тоже, ребят, тоже, у меня будет рыбный день. Я возьму рыбки. Угу. Посмотрите. Положи, пожалуйста. Да, мне парочку положи, пожалуйста. Пиростеечки. Да. Прямо вот да. И я лимон. И ты себе тоже два? Ребята, да, как хорошо, что мы зашли на обед. Потрясающе. Успели еще рыбой насладиться. Возьму лимон и, может быть, что-то еще. Знаете, уже не хочется. Рыбу я не так часто ем. А тут, знаете, воспользоваться моментом, почему нет? Ну и я пошла, в общем, взять что-то сладенького. Рыбку взяла, потому что скоро обед заканчивается. Одной рыбкой сыт не будешь. Хотя это у меня уже вторая рыбка за обед. Сейчас возьму что-то. Торт. Банановый. Очень прилично выглядит. Ребята, очень прилично выглядит. Я не помню, это я хотела попробовать или нет. Нет, наверное, не это. Это вот вкусное наверняка. Но я не знаю, что взять. Это сладости турецкие. Обед заканчивается. Может быть, тортику? Тортик, слушайте, потрясающе выглядит. Я думаю, что он прекрасный бисквит. С кофе, может быть, взять. И вон там еще шоколадный торт. Я возьму немножко и того, и другого. Если что, Артемка съест. Если что, я буду сидеть, лопать. О, ребята, ну это просто... Я столько много его взяла, хотела совсем чуть-чуть. Какая бессовестная. Никогда не похудею так. И точно такой же вкусно, аппетитно выглядит, ребят, но я лопну. Достаточно вот этого будет. Вот это вот возьму. Себе в тарелку рукой. Турецкие сладости, недорогие. Так, а что еще? Может быть, две вот такие взять? На Артемку, может быть, взять. Может, торт не понравится. Или понравится. Две. Это точно понравится. Все, достаточно. И кофе. Ребята, потрясающе. Посмотрите. Рыбка. В каком хорошем, знаете, ракурсе. И тут курица. Такие прям волокна, видно, грудочка такая. Ой, ну роскошно. Роскошно. Девочки пришли брать. Молодцы. О, как замечательно. Хорошо готовят. Хорошо готовят. Ребята, восхитительно. И вот я помню кальмары, пюре. Вот кальмары вчера вот здесь вот были. Пюре роскошное. Можно было бы взять пюре, но рыбы будет достаточно. Более чем, дорогие. Еще возьму кофе
И обед подойдет к концу. Классно. Кухня просто обалденная. Прям вот из кухни просто 10 из 10. Наполнение, сервировка. Здравствуйте, здравствуйте. Да, кухня 10 из 10, это 100%. Девушка смотрит, наверное, она меня узнала. Да? Узнала? Меня много кто узнает. Многие даже просто не подают виду. А многие подходят там, улыбаешься, ну, по взгляду. Понимаешь, что люди узнали. Кстати, ребята, пыль. Пыль на вилках, но она образовалась вот с ветром. С ветром. С ветром, вот который ветер был, она образовалась. Чуть-чуть видно, потому что она глянцевая поверхность. С температурой проблем нет, это понятное дело. Как тебе рыба? Понятно. Рыба роскошная, я прям знаю, чувствую. Еще бы. Персонал улыбчивый. Но вчера мне не разрешили вынести еду. Ну, как бы я же ее не домой хотела вынести. В комментариях уже сказали, что ты голодавшая. Ой. Как всегда. У тебя нормально есть какие-то комментарии в мою сторону? Нет, увы, я. Ребят, просто роскошество. Ну, такой стейк пойти поесть. Одна порция будет стоить как день проживания в отеле. На 2 стейка. Можно хоть 3. Угу. Можно хоть 3, да. Хоть 4. Сколько влезет. Это очень вкусно. Это такое роскошество. Это очень вкусно. Она просто тающая во рту. Очень вкусно. Просто потрясающая рыба, приготовленная. А тут все такое. Ребят, кухня очень хороша. Целуем повара в обе щеки. Артем, да, давай. Хотя бы половинку. Но я уже наелась, я не могу бросать. Как? Не очень, да? Посредственно, но нормально. Что-что? Посредственно, но нормально. Ой, блядь, знаток кухни. Слышит? Посредственно, но нормально. Нет, нормально, то бывает как хуже, вот здесь в Турции. В смысле, Тёмка, открой, пожалуйста. Ну-ка. он, кстати, вот не очень сладкий. Это вот плюс. Да? Крем потрясающий. Белый потерпни. Ну, я пробовал. Слушай, я бы сказала, что неплохо. Крем. Это заварной обычный, да. Крем очень даже. На двоих кусочек. Хорошо. Бери вот это вот повкуснее, там жирненько. Каким-то апельсиновым. Да, да. С цедрой что-то такое связано. Сегодня мы ограничились только самым лучшим. Мы решили не набирать всего. Нам достаточно вполне только самого лучшего. Мы достойны, правильно Артем говорит. Сытенький животик наелся. Дождь, ребята. Обещали дождь. Вот тебе, пожалуйста, дождь. И ласточки в небе. Дождь, дождь, дождь. Моросит не сильный. Ну как не сильный? Мне кажется, вы, возможно, даже не на камере его увидите. Дождик. Сидели бы мы там, мы бы промокли. Мы сидим здесь. Пойдем, может быть, в номер. Полежим, помонтируем. Что-то наелись.
Очень вкусно было, потрясающе. О, у него телефон заряжается. Может, в номер пойдем. Ну, так прохладновато. Можно одеться, конечно, но пойдем полежим. После вкусного обеда нужно полежать. Я хочу сказать спасибо повару. А там никого нет. Там уже благодарить некого. Закончился обед. Они обычно стоят. Ладно. Там стоял повар. Уже нет повара. Ушел. Ну что, обед закончился. Чего мы тут стоять? Пошел распоряжаться насчет ужина, наверное. Ну и чтобы вы понимали, дождь усилился. Мы уже в номере. И гремит. Тут соседний балкон. Ребят, и гремит. Гремит серьезно, сильно. Прям такие раскаты грома. Не знаю, попадет сейчас видео или нет. Прям уже несколько раз так громыхнуло сильно. Небо затянутое. Небо... А мы пришли в номер, немножко отдохнем. Я только что пошла в душ мыть ноги. Ребят, мыть ноги, чтобы они были свеженькие, чистенькие. И душ, который тропический душ, который высоко, я включила. И на хребтину мне, всю футболку мне облило, ну другую я уже ее сменила. Я говорю, Артем, я хотела ноги помыть, помылась вся. Вообще, говорит, шок-контент, блядь. Я говорю, Тёма, принеси мне эту футболку. Все, знаешь, блин, как это, Б-блогер, как говорится. Хотела заснять раскаты грома, вышла на балкон, все. Гром уже отгремел. Сейчас зайду домой, закончится, ну в отеле, в номер зайду, опять начнутся раскаты грома. Как по бассейну видно, что дождик. Ну, сейчас попробую преувеличить. На 2. Это не раскаты грома, это кто-то хлопнул в производственном помещении какой-то дверкой. Ох, ребят, как хорошо, что мы вернулись с прогулки, мы прогулялись. Вы видели? Вы это видели? Молния только что была. О! Не так сильно, было сильнее. Вот он, раскат грома. Только что. Вот так вот. Люблю грозу в начале мая. Закроем балкон. Шторы не будем закрывать, а балкончик закроем. Будем сидеть в тепле. В тепле и в уюте. Тёмка лежит. Монтировать буду. Потом, судя по всему, пойдем в бар. Других вариантов мы не знаем. Пришла женщина. Тут якобы застелила кровать. Ну, похую. Хочу маску сделать. Мне так не нравится, как выглядит моя кожа сегодня. Вообще, ребята. Умылась только что. Опять, посмотрите, все на себя налила. Вот это вот Тёмкиной умывалась. Вот это вот. Такой сильный ароматизатор. Такая сильная душка. Может, блядь, не надо? Тёмка мне подарил маски. Подарил мне маски. У меня нет даже сухой футболки. Так. 4 штуки подарил. Он заказывал. 30 штук у него было в наборе. Он говорит, давайте я все подарю. Коллаген. Для гиалуронка. Затем что? Сейф. Водный баланс. Регенерирующее. Такие 4, не знаю, кажется, достаточно мне умывалки уже, блядь. Я уже наухаживалась за собой. Я уже, блядь, 2 раза на себя налила. Эту маску надо потом смывать будет? Нет, там она, во-первых, двойная, с пленкой такой, то есть ты ее так накладываешь, что... Да, я такие знаю. Да. Вот, ну, разравниваешь, как тебе надо, и все. Нет, ты можешь не смывать. Она же такая на водной основе там. Ну нет, пожалуй, возьму домой. Что-то мне уже, блядь, это дурно от уходов за собой. Ну, будешь сейчас лежать.
Мне будет сейчас течь все вот это вот. Да не будет По усам так текло, течь. в рот не попало. Хорошо впитывается. Все. Лягу, без масочки. Достаточно, блядь, уходов. Ты что, спать будешь? Нет, пока что. Мне кажется, он сейчас вздремнет. Наелся? Еще дождик, что не вздремнуть? Ну я встал во сколько? Я так-то полночи не спала, блядь, на этой ебаной подушке. Я очень, ворочался. я очень себя плохо чувствую. Очень, блядь, с утра. Я болела голова, у меня болела шея. Вот сейчас такой Голова шея. тебе болела, потому что вчера мешали все, что можно. Ну, Артем, я же до этого тоже мешала в жизни-то. Ты что, ни разу не болела? Болела, но не так. У меня шея болела. А, ну тогда и говоришь. что- Шея, блядь, затылок. Как в аду. Дождь идет. Я помыла голову этим отельным шампунем. Намокла. Какая-то, знаете, стала не такая чистая, не такая приятная. Вымыла волосы. А Тёмка спит. Тёмка спит. До ужина волосы высохнут. 100%. Я зашторила шторы, чтобы ему спалось лучше. А я монтировала влог. Намазала лицо кремом. Вот сейчас прихожу в себя, ребята. Время 4 часа дня. Вот я сейчас прихожу только, блядь, в себя. У меня шея. Как бы боль ушла. Мне не нравится, как я выгляжу абсолютно. Просто отвратительно выгляжу, это сама вижу прекрасно. Ну, в общем, набор воды в душе нормальный. По поводу качества шампуней скажу позже. Ну, вроде пенится, смывает. Не знаю, я не очень доверяю этому. Глаза красные, потому что душем заливала. Хотела сделать массажик. Есть возможность сделать маску, но не хочу. Ограничилась просто кремом для кожи. До этого я вот этой пенкой мыла. Это Артема пенка. Такой запах отвратительный просто. Представляете, у меня меньше всего. Это вот у него его крем, его умывалка, его дезик. Это я вообще даже не знаю, что такое. Крем для лица. Крем для лица, блядь. Это что? Детокс, тоник, ёбаный случай. Оно-то для линз. Это для зрения. О, ребята, там еще сколько всего. Он с собой в отель взял 4 маски, мне подарил. У меня столько всего нет, сколько у него. Дождь закончился или нет? Вроде закончился. Но ветер есть. Ребята, дождь идет. Я вижу по бассейну, дождь идет. Ну, пиздец.
говоришь? Это что? Артем, дождь идет. Лето, ага, блядь, лето. Никакого лета. Дождь идет. На бассейне прям вижу такие прям сильные капли, и так видно. Поспи еще. Пойдем бухать. Ну, а выхода другого нет, Артем. Что-то не так все плохо. Ну, по погоде, как и обещали, прогнозы сбылись. Наш вечер начался вот здесь вот. Мы посидели на диванах на мягких, выпили кофе. Я выпила латте, Артем чай. И слушайте, ребята, у нас так похолодало, что это прям вот вообще 13 градусов, по ощущениям 8, ребята. Я думаю, что сейчас время ужина, да, уже, Артем? И знаете, что, ребят, я поняла, что, помните, да, мое платье белое в полоску-то, вот в такую горизонтальную. Точно такое же, как вот обивка на диванах. И я решила это платье надевать не буду. И я сольюсь с интерьером. Тут, конечно, знаете, к интерьеру очень большие вопросы. Особенно вот холл, который вот там вот. Мы с Артемом уже обсуждали. Ну, то есть, вроде как холл, тут такой полумрак. Холл, да, как будто бы детского образовательного учреждения. Вот я бы так сказала. Я бы сказала так. Вот. Сегодня прям холодно. А что, куда пошла? Нам вниз. Здесь так красиво, я могла бы и здесь сидеть. Ребята, знаете что? Еще, помимо того, что здесь красиво, ну такая, да, идиотский какой-то дизайн, просто идиотский. Ну, подождите. Ну, фонари. И когда Артем на сайте выбирал отель, он говорит, все сензы в таком вот формате. Ну, то есть, сами понимаете, да, что статусный отель этот, ну, просто не будет никогда с такой цветовой гаммой. Ну, никогда. Ну, просто как бы, ну, не дано. Ну, просто увы и ах. Очень своеобразный дизайн, очень. Вот эти вот тоже непонятные кресла. Вот с такими вот спинками. На что сделан расчет? Не понимаю, дизайнер курил, что ли, что-то, я не знаю. Ну, вот такие, например, подушки, вот такого дивана, да, тоже много вопросов. Лобби обычно расслабляют. Лобби расслабляет, да. Такие А здесь полоски. какой-то авангард, какой-то, знаешь, вот, как это, помнишь, ресторан-то это, с мишками-то. Там да, тоже, да, блядь, да. вырви глаз. Просто вырви глаз. Там. Да, вот это, вот такого плана. Нет, ребят, что-то не то. А я в джинсах, ребята, в тунике, и вот. Вот. Аперитив. Артем, они выходят? Вышли, они в курсе. Они куда? Они, наверное, хотели в ресторан, да? Все. Не успели. Ребята, холодно. Но не голодно. Это самое главное, да. Сейчас еще будет сыто. Пьяно. Ну, курить не будем. Так, туалет там. Тёмка, кстати, ходил в туалет, говорит, там так опрятненько, так красиво. Такой, да? Комод. О, вот, слушай. Это бар? Ха-ха, бар. Алкоголь бар? Колай гельсен и акшамлар. Пойдем. Пойдем, Тёма, сядем сюда куда-нибудь. Поближе к бару, да? Давай сядем. Тоже есть места. Ты хочешь сразу пойти в ресторан? По бокалу вина. Раздразнить аппетит. Давай. По бокалу вина что-то выпьем. А, сюда, да? Давай. У меня маленькая сумка, я могу ее положить на стол. Там нет. Пиво, вино. Пиво, вино. Ребят, я не знаю, пиво или вино. Белое вино. Ладно, принеси мне тоже белого вина. Я посмотрю. Я оценю. Шампанское здесь хуже, чем в Утопии. В Ланиселе и Утопии шампанского одного вида. Здесь шампанское только на баре в бассейне. И оно другого качества. Хуже, конечно же. Но еда вообще выше всяких похвал. Что-что?
Гарсона. Гарсон. Такие бокалы смешные, я так давно не пил. Да, слава богу, хоть стекле. Он у нас за тарелки, да. Да, Хершейлун, да. Evet. Давай. Мне говорит на английском, я ему отвечаю то, что мне сказал, какой вопрос на турецком. Нормально, слабенький, не холодный. Вот, а ты не видела, сколько бутылки наливал? Обычно. Какое название-то обычно? Ну, блин, такой же, как у этих коктейлей, разведенный с водой. где-то там. У меня ноздри раздуваются. Ну, если только начать, а потом... Моя бутылка Санта-Барбара недопитая дома все еще стоит. Надеюсь, она не пропала. 14 лет, блядь. И это. И это, да. И это. Так вот. Езжай в озера, раз там +8. Езжай в озера. Ну, уже поздно чуть-чуть. Пока. Завтра, я посмотрел прогноз погоды. У нас, говорит, завтра в озерах +8. Такой вот зал. Посадочных мест много. Туда на бассейн. Столовка вон там вот, на ресторан. Вот он, собственно говоря, вход. Нормально. Они отсюда и носят алкоголь. Они специально сегодня исключили освещение, потому что на улице никто сидеть не будет. Да, да. И они позаботились, чтобы здесь люди кушали, потому что прохладно. Да. И это очень хорошо, кстати. Это, опять же, положительно характеризует. Вот так вот выглядит мой инстаграм. Кто еще не подписан, подписывайтесь. Короче, новость у меня такая поступила, я просто офигела. Я смотрю в инстаграме, меня кто-то отметил в истории. Я, не глядя, сделала репост в стори. Потом увидела что-то Кривенко. Женя Кривенко, все тебе что-то не имется. Но смотришь меня, помнишь, всегда будешь помнить. Будешь умирать, Кривенко, и будешь переживать, что мы с тобой в ссоре. За вас, мои хорошие зрители. Ребятки, ужин. Люди едут на ужин. Ужин, перцы в йогурте. Типа омлета с ветчиной. Вот такая тоже колбаска. Какой-то, мне кажется, печеночный рулет выглядит аппетитно. Знаете, кухня здесь просто превосходная. Это морковка, печеная на гриле в йогурте. Это картошка. Курица, знаете, вот это вот суховато, но если ее соусом поесть, то будет норм. Грибы я ела, мне понравились. Я думаю, что это тунец. Ребят, не подписано, но это же вот их салат, да? Как же он называется, я забываю. Я такой, кысыр, наверное. Наверное, кысыр. Тёмка, ты будешь есть-то? Ура! Креветки! Ура! Ура! Мы берем креветки. Сейчас пивка возьмем. Тарелочку сразу взять. Можно и тарелку взять? Ура! Это я взяла для себя. В эту же тарелку потом буду чистить. Малышка, привет. Так, потрясающие. Тёма накладывает для себя. Артем говорит, накладывай сразу на двоих. Я говорю, я буду всегда чистить в эту тарелку, поэтому индивидуально все же лучше. Мы будем есть в том зале. Овощные салаты, слушайте, ну маловероятно, что я буду брать. Ну, выглядит аппетитно. И если еще добавить соус, будет вообще просто замечательно. Вот этот лук очень вкусный, очень. Он такой острый, обалденный. Ребята, я сейчас буду... И еще одну тарелку возьму. Еще одну тарелку возьму и потом понесу. Плов с лапшой. Но это традиционно. Вот так вот турки делают. Это вкусно. На этом месте всегда гратен из овощей. Всегда. Потому что его очень, кстати, хорошо берут. Я думаю, что он вкусный. Но что-то не очень хочу. Рыба тушеная. Рыба. А там что же? Там на той стороне. Ну, ребят, когда пойду с той стороны, я это покажу вам. Время ужина.
Это курочка вареная, ой, с овощами, здоровая еда. Кто-то там шумит. Это баклажаны. Я вот тоже, кстати, люблю баклажаны, но приготовлю их дома. Так, идем дальше. Креветки я забила. Рис в Турции, он потрясающий, он такой разваристый, он такой классный, как-то его делают так. Это тоже курочка. Так, тарелки, слушайте, неподъемные во всех отелях, они прям тяжелые. Курица. И вот здесь вот гратен. Наверное, вкусно. Все хватают, все берут. Пюре. Картофельное пюре. И вот это вот что? Это индейка. Слушайте, выглядит просто роскошно. Выглядит роскошно. Я сейчас возьму пюре с индейкой. Этого возьму себе и этого. Ребята, у меня уже 2 тарелки. Я в эту тарелку что-нибудь еще подложу. И сразу же потом унесу в тот зал. Курица выглядит просто роскошно. Просто роскошно. А здесь баклажанчики. О, нет, что я говорю? Кабачки. Это тоже плов. А это рыбка в сливочном соусе. Тоже, кстати, она обалденная, она вкусно будет. Это 100%. А это такой тоже с томатной пастой. Так, я возьму в эту тарелку, я возьму 1 ножку курочки. Вот так разогнать аппетитик. Вареную картошку и морковь. Вот это я люблю, ребята. Это я люблю. Хотя картошку можно было не брать. У меня пюре есть. Вот. Вот так вот. Вот сейчас, ребят, я понесла в зал. Поставлю на стол и вернусь сюда обратно. Мы сделали правильный выбор. Мы сели в зале с баром. Мы сели в зале с баром. Вот оттуда ребята носят. Они юркие, такие, знаете, принимают заказы, и кофе подносят, и все подносят. Так, что тут у нас из супов? Сегодня лента суп, чечевичный суп. А здесь вермишелевый суп. Вермишелевый суп, слушайте, обратите внимание, какие гренки потрясающие. Гренки просто роскошные. Вот, кстати, было бы здорово поесть, но я не хочу. Я не люблю турецкие супы. Берешь так и режешь. Булочки ржаные. Вот такой вот хлеб. Ну, это пекарня. Конечно же, это пекарня. Так, идем дальше. Идем дальше и смотрим, что еще есть в наличии. С той стороны я уже проходила. Рис. Я думаю, что это курочка. Пюре снова. Это индейка. Я такой себе взяла 2 штучки. Это, ну, то есть повторяется. Здесь я тоже смотрела, ребята. С той стороны смотрела. Гриль? Гриль, да. Хорошо. Бесплатно. Бесплатно? Хорошо, спасибо. Это котлета и картофель. Картофель. Это что такое? И чиндене? Ага, это мясные. Мясные во фритюре. Тамам. Evet, мясо. Это мясо. Русча мясо, да. Это тюркче. Так, и сказали, что будет гриль на улице. Естественно, я пошла смотреть. Естественно. Тёмушка, сказали, гриль на улице. Сладости с той стороны. Сладости с той стороны. Но, ребятки, я иду. О, мороз. О, мороз, не морозь меня. Ребята, по ощущениям +8, но это жесть. Это просто жесть. Небо очень красивое. Kolay gelsin. İyi akşamlar. Индейка на гриле. А ну. О, выглядит роскошно. Но я уже взяла индейку. Я не буду брать сверх меры. Çok lezzetli. О,
А хангиси балык? Угу. Так, табак. Тарелки есть. Как прекрасно. Ребята, как прекрасно. И рыбки поедим. А здесь что? А здесь курица. Крылышки написано на гриле, но это не крылышки, типа как бабочка. Перзола? Угу. Так, рыбу возьму на себя и на Артема. Обалденная. В той стороне еще посмотрю. А, макароны, да? Артем сам возьмет рыбу для себя. А здесь печеный лук. Боже, какое роскошество. Вы посмотрите, как будто бы лук-севок. И, ребят, здесь очень плохое освещение, но я точно знаю, что вот это... Боже, я обожаю перец, просто обожаю. И я со всех тарелок всегда его... И лучок печеный. И да, Артем, я уже заметила. Все как ты любишь. Все, как я люблю, не то слово. По питанию, конечно, прекрасно. Так, Тёмушка, дай ко мне вилку. Я никогда не ела лук. Так, ну, в шелухе. Печеный томат. О, господи. Так. Ребят, извините, я это не буду брать. Я себе возьму свеженькую. 3 помидорки печеных и 1 лучок. Слушайте, мне кажется, лук мне понравится. Возьму еще один. Нет, ладно, не буду хапать, с ума сошла. Мне, ребята, я опять нахватала больше, чем следовало. Опять нахватала, боже ж ты мой. И тут так в раз стало темно, блин. Ну-ка, подожди, сейчас перехвачусь. Так, вот так вот перехвачусь и пойду посмотрю, что там. Девушка, видимо, смотрит меня, или, может быть, сказали... Подождите. Йок. Кендин. Ой, макарошки. Все, да? Соус. Кстати, соус. Бозук. И спагетти. Все. Етер. Салон. Burası her şey lezzetli. Her şey. Evet. Selam söyle şef. Teşekkürler. Здесь, правда, здесь очень все вкусно. Очень хорошая кухня. Вообще обалденная просто. И у меня сейчас еще останутся сладости. А про рыбку, может быть, не все и знают, что она там. Народу много. Все кушают. Так, смотрим сладости. Вот такие вот. Это не моя тема. Эти манники я не люблю. Ой, слушайте, хоть бы мне ничего не понравилось из сладостей, хоть бы. И было бы меньше калорий. Но такого просто не может быть, потому что когда ифи возьму, вот это возьму. И там еще тортики тоже. Так, грейпфрут. Я возьму турецкие сладости, каждого по одной. Возьму грейпфрут, торт. Кстати, торт неплохой, я пробовала его в обед. Аппетитно выглядит. Вот такая вот. Слушайте, может быть, попробовать вот это вот... Ребят, я вот это вот белое попробую. Ребята, очень соблазнительно выглядит витринка. Слушайте, десерты все выше всяких похвал. Очень вкусно. Ребят, я не обманываю. Но если есть, и если вкусно, то я говорю вкусно. Если фигня, я всегда говорю фигня. Я никогда никого не обманываю. Ну и опять у меня 8 тарелок, ребят. Но я не смогла себе отказать. Я беру все то, что мне глянется, а потом получается что-то очень много. Вот это моя тарелка. Это и это. 4, а у Артемки 3. Ты что-то уже поди сожрал? Нет? Так, салфетку влажной. Руки протрем. И пивка возьму с креветочками. Любишь креветочки, да? Да, люблю. Я вообще пожрать люблю. Инночка и ужин. Это две вещи такие, знаете, они должны быть не взаимосвязанные. Но Инночка ужинает. Завтра не буду ужинать. И вкусно? Да, мне тоже очень вкусно.
Повар, конечно, кухня выше всяких похвал. Хотите вкусно пожрать? Сюда приезжайте, не прогадаете. А Тёмка пошел за пивом. Как замечательно. Поилец мой. Поилец мой. Ему чуть не очень понравилось вино. Спасибо. Приятного аппетита всем. Приятного аппетита всем, кто смотрит это видео. Я точно знаю, что все вкусно. Я, короче, хочу пока перестать снимать. Мне нужно отдохнуть. Одна тарелочка готова. Тёмка пошел за лимоном. А у меня еще осталось рыбное ассорти. Рыба и креветки. И пиво. И сладости. Так, это сейчас у нас унесут. Ребятки, я так довольна. Пюре такое вкусное. Просто. Можете даже не писать, что оно порошковое. И неужели я не чувствую? На сливочном масле, молоко, вкусный картофель. Пюре просто выше всяких похвал. Очень вкусно. Очень. Тут все вкусное. О. И салфетки, и лимоны. Спасибо, дорогой. Вот. Все, мы приступаем. Просто уж тарелку съела, поступает она. Угу. Продолжай. Мы продолжаем. Идешь. Я все съела, все до единого. Все до одной креветочки. Все вообще. Кроме сладкого. Сладкое я пока не съела, но съем. Ребят, я так наелась. Я так насытилась, мне было так вкусно. Этот перец, ребята, вы бы знали, на гриле который. Боже, он такой роскошный. Помидорки черри, запеченные это что-то. Ой, все очень вкусное. Все очень вкусное. Я так давно не лакомилась. Прям очень вкусное. Мы поставили кухне 5. Да. Мы поставили кухне этому отеля 5. Да. Пьянство не заканчивается. Я сходила, посикала. В туалет там такой красивый. Такие раковины, как будто бы кружевные. И это... На обратном пути захватила пивка. Сидим. Сидим, чуть у меня щечки раскраснелись. Здоровый румянец. Вышла немного подышать свежим воздухом после ужина. Ребят, это терраса для загара. Она находится немного выше. Так, а что тут получается? Здесь бассейн, ребята, ну тут не купаются в этом бассейне. По крайней мере, я не вижу, как туда спуститься. Он для красоты, что ли? Ага, как интересно. Интересно, он глубокий или нет? Нет, ребята, он не глубокий. Там буквально для красоты, видимо, такой интерьерчик. Ребята, холодно. Холодно. Тёмка, я не хочу заболеть, я пойду. Ветер, да, ребят. Очень похолодало, очень похолодало. Немножко, знаете, вышли, ноги размяли после ужина. И все, пойдем заходить. Пойдем заходить. Лучше сидеть внутри. Вообще спать хочу, если честно. Время 11 час. Такая, знаете, лестница, терраса. Музыка откуда-то доносится, фиг знает откуда. В баре никого, ребят, потому что холодно. Потому что холодно. Вон там какое-то гасилово. Ну, знаете, немножко хоть колени, знаете, прошагались. Музон играет. Возьми что-нибудь себе.
Бля, какая холодина. О, боже мой, в шортах. Да, возьми, Артем. Айран бар? Йог. Хватит, Артем. 3 хватит. У меня одна в руках. О, какая холодина. О! Вообще не верится, что еще 2 дня назад было почти 30 градусов. Просто 28. 27, 28. Тепло было, солнечно. И вот такая вот сейчас зима. О, жесть. А здесь ребята жарят мороженое. Жарят мороженое. Но это за дополнительную плату, не знаю, сколько стоит. Они меня вчера угощали клубникой. Когда мы шли из бара, они увидели, что у меня в руках много воды. И давай здесь. Нет, пойдем там, маленько хоть пройдем. Просто по теплу. Якшамлар. Якшамлар. Какая красота. Завтра буду дома. И мне будет тоже замечательно. Слушайте, вроде бы волосы высохли от этого отельного шампуня. Вроде ничего. Не знаю, там идет уборка, моет пол. Фу. По сравнению с улицей заходишь. Мы, кстати, вот тут вот сидели, ужинали. И тут бар. Ну, такой, знаете, бар странный, да? Он как-то не оформлен как бар. Тут даже не видно, что тут, типа, алкоголь есть. Стойка. Да, просто стойка. Там идет чистка. Обычно бар как-то видно, что это бар, там, знаете, бутылки стоят, бокалы там висят. А тут бар-бар. В картишки играют. Подошел, да? Мы явились в номер. Эта хрень работает, оказывается. И поддерживает нам тут температуру. И гудит, блядь, как в танке. Фу, ребят. Я вышла из душа. Все прочистила. Как хорошо. Как хорошо. О. Буду спать на этой ложе. Рогатка волочков. Ну-ка покажи. Мне очень весело. Мне очень весело с ним. Рогатка волочков. Сука. А если уж ничего против не имею. Заткнулся, блядь. А мы даже не подходили. Ты не натыкал? Ничего там не тыкал? Он сам включается. Воздухообмен. Воздухообмен. Хорошо. Ребят, время 10:30, да? 40 минут. 40 минут.